Здравствуйте! В эфире информационный выпуск Амшекшара. И сегодня в выпуске. В Южной Осетии отмечают 31-ю годовщину основания республики. В торжественных мероприятиях принимает участие делегация из Абхазии. В Абхазии подвели итоги выборов в Государственную Думу России. Заместитель министра здравоохранения Вахтанг Вардани ознакомился с ходом вакцинации. Народный артист Абхазии Валерий Таня отмечает юбилей. 20 сентября в Южной Осетии отмечают День Республики. В честь праздника по всей стране проходят торжественные мероприятия. Для участия в них в Схинвал съехались делегации из России, Сирии, Абхазии, Донецкой и Луганской народных республик. Делегацию Абхазии возглавляет министр иностранных дел Даур Ковы. С Днем Республики президента Южной Осетии Анатолия Бибилова поздравил президент Абхазии Астлан Бжаня. Сегодня республика твердо идет курсом укрепления своей государственности, социально-экономического, оборонного и культурно-образовательного развития, отмечается в поздравлении. Аслан Бжаня также подчеркнул, что визит делегации Абхазии в августе 2021 года еще раз подтвердил намерение абхазской стороны развивать и укреплять существующие взаимоотношения на благо народов наших стран. С Днем Республики своего юго-осетинского коллегу, председателя парламента Алана Таттаева поздравил спикер Народного собрания Абхазии Валерий Кварча. В поздравительном письме, в частности, говорится, что отношения дружбы и сотрудничества, существующие между братскими республиками, успешно развиваются и наполняются новым содержанием. Председателя правительства Южной Осетии Геннадия Бекоева и братский юго-осетинский народ с Днем Республики поздравил премьер-министр Абхазии Александр Анкваб. Гордимся вашими достижениями и абсолютно уверены, что особые отношения наших народов и взаимная поддержка будут и впредь служить прочным фундаментом успешного развития Республики Южная Осетия и Республики Абхазия, отмечается в поздравлении. Делегацию Республики Абхазия, прибывшую на празднование 31-й годовщины основания Южной Осетии, принял президент Анатолий Бибилов. Глава юго-осетинского государства поприветствовал гостей и поблагодарил за визит в столь важный для народа Республики Южной Осетии день. Он адресовал президенту Абхазии Аслану Бжаня самые теплые пожелания и слова благодарности за внимание к Южной Осетии. Со своей стороны Даур Ковы поблагодарил главу юго-осетинского государства за приглашение на торжество. В завершении встречи стороны обменялись памятными подарками. В России подводят предварительные итоги выборов в Государственную Думу, которые прошли 19 сентября. В Абхазии были открыты 9 избирательных участков, 2 в Сухуми и по одному в Гагре, Пицунде, Гудауте, Бамборе, Ачамчире, Ткварчале и Гале. На избирательных участках наблюдалась большая активность и очереди, в особенности в Сухуми. Как сообщили в посольстве России, в республике на выборах в Госдуму проголосовали 14 тысяч избирателей. По сообщению ЦИК России, по предварительным итогам голосования «Единая Россия» набирает почти 50% по партийным спискам. С учетом результатов по одномандатным округам у нее будет больше 300 мандатов. Это конституционное большинство. У коммунистов 19,5%, у ЛДПР 7,5%, у «Справедливой России» тоже около 7%. В Госдуму проходит 5-я партия «Новые люди», которые набрали чуть больше 5%. Выборы в Государственную Думу России проходили и в Германии. В Берлине на территории российского посольства были открыты 2 избирательных участка. Постоянный представитель Абхазии в ФРГ Хибла Амичба была наблюдателем. По ее словам, выборы были организованы на должном уровне. Избиратели проявили высокую активность.
Мы продолжаем рубрику «В эти дни 28 лет назад» о победном наступлении 1993 года. 20 сентября на Восточном фронте освобождено село Ахалбада Чемчирского района. Установлен контроль над участком трассы от села Лашкиндар до Кадорского моста. На Западном фронте молниеносной атакой наши бойцы выбили противника из первого 16-этажного здания на въезде в город Сухум. Чуть позже была освобождена и вторая 16-этажка. Освобождена правая часть села Нижняя Яштхуа. Подразделения абхазской армии с боями вышли к Сухумскому интернату. После тяжелых боев освобождена гора Гварда. Абхазское командование предлагает грузинским войскам прекратить сопротивление и по безопасному коридору выйти из блокированного Сухума. Ответа не последовало. Грузинская сторона отказывается от подписания соглашения, предложенного 19 сентября в Сочи. 19 сентября в Нальчике открылся 13-й конгресс Международной черкесской ассоциации. В его работе принимают участие делегаты и гости из Турции, Иордании, Сирии, Израиля, Европы, Абхазии, а также из различных регионов России. Президент Абхазии Аслан Бжаня направил приветствие президенту ассоциации Хаути Сахрокову и делегатам конгресса. Приветственный адрес зачитал председатель Совета Дгахаса Республики Абхазия Валерий Мариму. Мы с радостью воспринимаем все успехи Международной черкесской ассоциации, накопившей и реализовавшей большой опыт в деле сохранения языка и культуры адыгской нации, выстраивания долгосрочной политики, направленной на укрепление единства братских абхазского и адыгского народов и воспитание у подрастающего поколения традиционной системы наших общих духовно-нравственных ценностей. Абхазский народ с большой благодарностью помнит решительные действия и помощь, оказанную МЧА в тяжелые годы Отечественной войны народа Абхазии, отмечается в приветственном письме Аслана Бжаня. В республике снизились темпы вакцинации. Так, за прошедшую неделю прививку от COVID-19 сделали всего 129 человек. Низкая активность вакцинации отмечается и у педагогов. Всего привились 383 учителя. Чтобы проследить за ходом вакцинации, медучреждения столицы посетил заместитель министра здравоохранения Вахтанг Варданян. Репортаж Эсмы Гуланзе. В Абхазии продолжается вакцинация от коронавирусной инфекции. В столице прививку можно сделать в поликлиниках и больницах. Как сообщила замминистру здравоохранения, главврач первой городской поликлиники Лиана Ампар, с 10 августа в медучреждении спутником Лайт привились 588 человек, тогда как спутником Ви около 1400 человек. Спутник Лайт – это однокомпонентная версия, способная давать уровень защиты до 85%. Стоит отметить, что она легче переносится и хорошо подходит для ревакцинации. Далее замминистра посетил республиканскую больницу. Здесь также работает прививочный кабинет. Первая вакцинация у нас прошла как-то более выраженно. Люди приходили. Сейчас со второй вакцинацией, спутника Лайт, темпы вакцинации прекратились. Очень мало людей приходят. У нас большое количество переболело медработников. У кого-то сохраняются антитела. У кого-то по своим каким-то заболеваниям противопоказания есть. И у всех разные пока, может, выжидают, не могу сказать, но темпы вакцинации уменьшились. В третьей городской поликлинике спутником Лайт привились 215 человек. И здесь наблюдается снижение активности населения. В медучреждении вакцинируют всех желающих, независимо от прописки и места жительства. Предложено вакцинироваться спутником Лайт тем, которые уже переболели. Может быть, с этим связано немножечко снижение активности. Но ежедневно у нас в настоящее время желающих немного. Когда был спутник Ви, мы активно прививали, и в день у нас до 60 человек могло пройти вместе на первый и второй компонент. Затем Вахтанг Варданян посетил Сухумскую городскую клиническую больницу. На данный момент спутником Лайт здесь привились 364 человека. Из них медработников 68. Замминистра оценил процесс вакцинации в столице как вялотекущий. Скажем, в республиканской больнице из сотрудников привито 10% человек. Это ведь свидетельствует о многом. Мы требуем, чтобы народ массово шел.
А народ и массы, они в основном для медицины они дилетанты. Так ведь? А вот те, кто знает, что это такое, тем не менее не прививаются. И потом это, я считаю, пришло из антипрививочное течение или движение даже движение, пришло из России. Там тоже такая же проблема, такая же беда, как и у нас. Несмотря на то, что я перенес в бессимптомном выражении ковидное заболевание, но когда прошли сроки, когда количество антител в крови стало недостаточным, я привился. Мало того, привита вся моя семья. Потому что привитые люди, из 100 привитых заболевают 9 человек. И все они заболевают легким течением. А 91 из 100 не болеют никак. Особой категорией являются педагоги. Учителей обязали привиться за первые 15 дней сентября, но сам процесс вакцинации по-прежнему добровольный. Педагоги прививаются, но не так активно, как хотелось бы. В числе привитых – возрастные и молодые учителя. Мы надеемся на то, что педагоги осознанно и ответственно подойдут к данному вопросу, особенно те, у кого нет ограничений, да, ни по болезни, ни по еще каким-то причинам. Вот. На данный момент 383 человека педагога привито. Пока у нас вакцина есть, соответственно, возможность вакцинировать население у нас есть, поэтому мы призываем, конечно же, активно, да, к этому прислушаться, к этой возможности использовать для сохранения своего здоровья и здоровья окружающих. На данный момент хотел бы добавить, что из числа педагогов за этот период 59 человек заболело, из педагогов, из детей 130 человек. Соответственно, чтобы этот процесс не усугублялся, мы должны также строго соблюдать все меры, да, которые нам были рекомендованы санитарными врачами. Это дезинфекция в классах, проветривание аудитории, дезинфекция рук, термометрия ежедневная, да, ежесуточная. Вот, это все должно приостановить этот процесс заражения. Сегодня вакцинация – самый эффективный способ предотвратить тяжелое течение болезни. Тем временем коронавирус продолжает распространяться и ежедневно уносит жизни людей. Эсма Гуланзе, Инала Гухава, Абхазское телевидение. По сравнению с показателями пиковых значений заболеваемости коронавирусной инфекцией, на сегодняшний день распространение COVID-19 снизилось на 221%. Об этом доложила на встрече с премьер-министром Александром Анкваб Людмила Скорик. Главный санитарный врач Абхазии сообщила, что за 20 дней сентября средний уровень подтвержденных случаев заболевания детей не превышал 8 человек в сутки по стране. Возобновление учебного процесса в школах не добавило нагрузки лечебным учреждениям и системе здравоохранения, подчеркнула Людмила Скорик. По ее мнению, чтобы удержать контроль над распространением COVID-19, необходимо и далее соблюдать запрет на проведение торжественных и прочих массовых мероприятий, особенно с наступлением осенне-зимнего периода. На встрече также шла речь о текущей работе ведомства, вакцинировании населения, работе столичной лаборатории и 2 новых лабораторий в Гагрском и Ачимчирском районах. Об этом сообщает пресс-служба Кабинета министров Абхазии. Более полувека на сцене. 20 сентября отмечает юбилей народный артист Абхазии, лауреат премии правительства России в области культуры Валерий Таня. Творческий путь мастера танцевального искусства довольно насыщен. А начинал он его с Шаратына, где танцевал 20 лет. В день рождения юбиляра чествовали в Министерстве культуры. Репортаж Алики Трапш. За плечами талантливого танцора, известного не только в Абхазии, но и за ее пределами, балетмейстера Валерия Таня, десятилетие сценического мастерства. Судьба распорядилась таким образом, что юноша, который собирался поступить в индустриальный техникум, по счастливой случайности и встрече с нужными людьми поступает в Сухумское культпросветучилище. И с первого курса стал танцевать в государственном ансамбле песни и танца Абхазии, а уже затем в ансамбле «Шаратын». Я нечаянно попал в хореографию, честно скажу. Я вообще хотел в индустриальный техникум поступить со своими документами. Нечаянно я столкнулся с Костей Чингели и Мали Каки. Короче говоря, они меня уговорили. Ехал я с Гудауты на электричку. И на второй день меня пришлось
сдать эти документы в культпросветучилище. Я нечаянно попал, и там, естественно, наш педагог Эдуард Вахайдович Бебе, он заразил нас, честно говоря. Валерий Таня порядка 20 лет проработал в Шаратене. С прославленным ансамблем гастролировал по всему миру в качестве ведущего солиста и постановщика танцев. В 1990 году Валерию Тане поступило предложение поехать в Карачаево-Черкесскую республику для создания госансамбля танца «Эльбрус». Благодаря большому творческому опыту Валерия Тани уже через 3 месяца коллектив гордо заявил о себе, и впоследствии ансамбль «Эльбрус» становится лауреатом различных международных фестивалей и конкурсов. Коллектив побывал на гастролях во многих странах. Те проблемы, те трудности о создании этого коллектива, кадровые вопросы в Карачаево-Черкесии очень сложно было. Приходилось студентов, значит, подтягивать, и с улицы подтягивали и так далее, значит. И с нуля создавать очень сложно было, но преодолел. И оказывается, если человек хочет, если огромное желание имеет человек, я думаю, что любую препятствие он может преодолеть. Валерий Таня по приглашению абхазской диаспоры 8 лет проработал в Турции, создав 2 ансамбля – «Нарт» и «Ридада». Позже его воспитанники с большим успехом работали в известных театрах Турции. В настоящее время талантливый балетмейстер-постановщик Валерий Таня является художественным руководителем государственного заслуженного ансамбля народной песни и танца Абхазии, а также детского гудаутского ансамбля «Аурашья». Безусловно, работать с большим коллективом и уметь находить общий язык с каждым очень сложно. В первую очередь для своего коллектива нужно быть другом, которому они могут довериться, а уже потом руководителем, считает народный артист Валерий Таня. Он пришел на репетицию, готовый или нет. Кто не выспавший, у кого настроение, у кого нет, сразу моментально определяю я. Понимаете? Ну, у каждого артиста балета свой характер, свой нюанс. И еще вдобавок, кто где должен танцевать. По его, где он может, там, где он может потянет, вот там в лирическом направлении, кто-то может в технике. Это все определять надо. И еще вдобавок жить надо вместе с ними, понимаете? Ихние боли, чтобы они рассказывали. Часто надо общаться с ними, не только там хореографией заниматься и так далее. Юбиляра Валерия Таня чествовали в Министерстве культуры. Министр Гудиса Агрова, поздравляя народного артиста, пожелал ему неиссякаемой энергии, творческих идей и достижения новых вершин. Также Валерия Таня с юбилеем поздравили и в администрации Гудаутского района. Аля Катрапш, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. Сухумский физико-технический институт и русская община Абхазии подписали договор о сотрудничестве. Как сообщает пресс-служба русской общины Абхазии, в рамках договора стороны будут осуществлять совместную деятельность, направленную на вовлечение представителей русской общины Абхазии в процесс сохранения и развития научно-технического наследия СФТИ и укрепления научного и технического общенационального пространства Республики Абхазия. Договор подписан сроком на 5 лет. В курорте Пицунда по улице Агрба начались работы по укладке тротуарной плитки. При поддержке руководства курорта в рамках проекта благоустройства города Пицунда были приобретены строительные материалы на сумму более 1,7 миллиона рублей. На данном этапе ведутся работы по демонтажу старого покрытия. Финансовую помощь также оказали предприниматели и горожане. 21 сентября в Сухуми состоится матч 14-го тура второго этапа чемпионата Абхазии по футболу сезона 2021 года. Встречаются столичные Нарты и Гудаутская Рица. Начало матча в 16 часов. Напоминаем, что прямую трансляцию всех матчей можно смотреть на канале Абхазского телевидения, в системе «Спорт» и в соцсетях. Сухумский водоканал сообщает, что с полуночи 21 сентября до 8 часов вечера будет прекращена подача питьевой воды в следующих районах города. Улица Эшба, Старый поселок Колос, улица Адыгейская, улица Дзидзария, вокзал, центр города, Вием, рынок, Маяк. Отключение связано с работами по прокладке трубопроводов от Гумистинской насосной станции номер 2 до города Сухум. Как сообщил директор водоканала
водоканала Даур-Пачкория специалисты хотят подключить новые водопроводы к насосной станции согласованно, чтобы в разное время не останавливать воду. Завершить работы планируется до конца года. Протяженность обоих водоводов от Гумистинской насосной станции составляет около 12 километров. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидромедцентра, во вторник 21 числа в Абхазии ожидается переменная облачность без осадков. Температура воздуха ночью 14-19, днем 23-28 градусов тепла. Температура морской воды плюс 24 градуса. На этом информационный выпуск Амшикшара подошел к концу. Всего хорошего и до свидания.